Hello everyone, here we are again with amazing Anastasia Semyina, the Russian language teacher, and we continue speaking about the Russian language textbooks. Last time we talked about the books for beginners, and today there will be books for level A2, B1, so approximately like that, so more advanced students. Don't forget that we'll be talking in Russian and it will be really fast, so you better go to the settings and use English subtitles. Here we go. Okay, let's start. А сейчас я хочу рассказать про учебники, которые я использую со студентами уже более продвинутого уровня, уровня А2 и переходящие на Б1. Начну с учебника «Жили-были», который является продолжением синего учебника «Жили-были». Вот их можно понять, да, увидеть, что это одна серия. Но этот учебник мне нравится больше, чем синий учебник, потому что здесь идут очень конкретные, интересные темы и очень много материалов для того, чтобы обсудить эти темы, для того, чтобы узнать новую лексику, для того, чтобы поговорить, если занятие в группе или с преподавателем. Например, первый урок – это урок… Нет, давай не первый. Возьмем урок «Семья». Например, если мы возьмем второй урок «Семья», то здесь дается какой-нибудь текст, где есть много полезной лексики, есть, конечно же, грамматика, то есть упражнения на грамматику, и очень много разговорных каких-то заданий, где можно дискутировать на тему, нужно ли молодым людям жить вместе с родителями, нормально ли это, что женщина работает, а мужчина сидит дома с ребенком, и так далее. К этому учебнику тоже есть аудиоматериалы и тоже есть рабочая тетрадь. О, наконец-то, давай, показывай, хвастайся. Еще учебники, которые тоже для уровня более продвинутого, для уровня pre-intermediate примерно, уровень А2, переходящий на Б1, это русский сувенир 2, то есть это продолжение русского сувенира 1. Здесь уже более продвинутый уровень, то есть тексты сложнее, материалы сложнее, но хвастаться… Покажи. Чем хвастаться, да, автор этих учебников Ирина Мазилова, мы с ней уже дружим, больше года, я думаю, и я снимала с ней интервью, где она рассказывала про первый свой учебник, и для второго учебника, так как она его делала вместе с видеоматериалами, в каждом юните, в каждом блоке уроков есть видеоматериалы, она предложила мне поучаствовать тоже, и она взяла 2 моих видео с моего канала и сделала по ним задания. Например, вот в этом уроке она использовала видео, которое я снимала в своем родном городе, я снимала его в Архангельске. Я правильно сказала, в своем родном городе? Да. Это видео, например, вот на этой странице, вот здесь, красотка. Здесь она использовала мое видео, которое я снимала в Архангельске, это мой родной город, и я спрашивала людей, почему они любят север, почему они любят жить в Архангельске, и она сделала задание по этому видео. А другое видео, которое она использовала тоже и с моего канала, это видео-интервью с шеф-поваром итальянского кафе с Юрием Сичилиано, и это достаточно яркое, забавное видео, я советую вам его посмотреть, и задание тоже здесь по этому видео. А вообще сам учебник, опять же, красочный и очень, не знаю, видно, когда я там показываю? Я думаю, должно быть. Красочный и достаточно структурированный, опять же, есть обязательно новые слова, есть структурные какие-то, есть новые слова, есть, господи, не могу подобрать правильно, как это сказать, когда какие-то конструкции, которые для разговора, разговорные конструкции, правильно? Да. Полезные фразы, что-нибудь такое. Да, есть новые слова, есть разговорные конструкции, которые полезны для обычных, для повседневной жизни.
Да, есть также много аудирования, то есть есть диск к этому учебнику и очень хорошие записи. И опять же, я прям не устаю повторять, что когда учебник красочный, яркий, его Да, просто и приятно трогать. да, приятно трогать, это одно удовольствие заниматься. К нему тоже есть рабочая тетрадь, вот она. Кстати, рабочая тетрадь тоже цветная. Нет, качество потрясающее. И если посмотреть, да, то есть тоже здесь в рабочей тетради не только грамматика, тут тоже отрабатывается и лексика, и какие-то другие интересные тексты, и интересные задания. Рекомендую. И это все есть на Амазоне даже, по-моему. Русский сувенир. Но я точно знаю, Да. что он продается в магазинах в Москве и в Петербурге, но тоже можно связаться с автором учебников, с Ириной, и она может послать сама. По-моему, даже на Амазоне я видела, так что, возможно, уже их можно и там взять. И на более продвинутых уровнях, которые тоже уже даже не А2, а Б1 и переходящие в Б2, я использую учебники Станислава Чернышова «Поехали», «Поехали 2.1», «Поехали 2.2». Эти учебники нравятся мне тем, что у них серьезный подход, то есть у них материалы, которые на уроках используются, они сегодня говорю, что со мной. Материалы, которые используются в этом учебнике, они построены так, что студент много говорит, очень много вопросов для обсуждения и очень много провокационных вопросов. Я знаю, что Станислав очень любит провокационные такие задания, чтобы студент обязательно выходил на разговор. Также есть аудиоматериалы, есть какие-то задания на аудирование, где человек должен послушать и вывод из двух вариантов один и так далее. И тоже красочный учебник, тоже много фотографий, иллюстраций. Грамматика тоже отрабатывается достаточно хорошо и хорошо показана, достаточно наглядно. То есть можно некоторые моменты посмотреть под другим углом. Я просто заметила, и я понимаю, что мне этот метод объяснения даже близок больше. Например, даны часто глаголы вот такими группами, как глаголы, например, вставать, уставать, и это отрабатывается, да. Это, конечно, кошмар для иностранцев. И продолжение этого учебника тоже поехали 2, и здесь уже еще серьезнее, да, вот они. Не знаю, продаются ли они на Амазоне. Кстати, не знаю. Не уверена. Но они точно продаются в Петербурге и в Москве. Кстати, я помню, что где-то я видела список, можно я взгляну здесь, список магазинов, где можно купить учебник за рубежом. Ну, значит, это не в этом учебнике. Ну, на сайте у них, наверное, тоже есть. Я думаю, что есть информация. Возможно, они могут продаваться тоже по интернету. Вот это основная такая коллекция учебников, которые... Вот такая коллекция. Это еще отобраны самые хорошие. Да. То есть учебников очень много по русскому. Поэтому это те, к которым надо стремиться. Ну, я думаю, мы на русском и закончим. Спасибо огромное Насте за то, что провела нам такой экскурс в библиотеку студента русского языка. Вот так, наверное. И, наверное, все. Подписывайтесь обязательно на канал Насти. Все ссылки будут внизу под этим видео. Спасибо. Спасибо. Пока. Пока-пока.